персонали. Катенька, что случилось? Почему ты плачешь, доченька? Мамочка, мне скучно. Зайка, я приготовила для тебя сюрприз. Даже очень много сюрпризов. Тебе не будет скучно. Смотри, Катюша, как много сюрпризов из разных серий. Киндер-сюрприз Макси, новогодний. Киндер-Джой. Киндер-сюрприз Холодное сердце, Лунтик, Киндерина, Барбоскины, Говорящий Том, новогодние маленькие киндеры, Киндер-сюрприз Маша и Медведь, Киндер-сюрприз Фиксики, шоколадный шар Чупа-Чупс Робокар Поли, яйцо Тачки, Чупа-Чупс Смешарики, Восточный гороскоп, Ам-нямчик, Мини Маус, Маша и Медведь. Как много всего! Том и Джерри, Киндерина. Да там сюрпризов очень много. Вон и принцессы Диснея спрятались. Катюша, какой киндер-сюрприз ты хочешь открыть сначала? Мамочка, можно я открою большой киндер? Киндер-сюрприз Макси самый большой из всех? Да. Давай, смотри, на нем Снегурочка нарисована. Это новогодняя серия. Какой он огромный! Ух, и капсула большущая! А шоколада-то как много! Ух, какая большая там игрушка! И это снежный человечек Йети с карандашом. Смотри, Катюша, какая интересная игрушка. Можно играть и рисовать. Вот такой Йети чудик смешной. Есть еще карандашик. А еще очень много различных картинок и эмоций, которые можно разрисовать этим карандашиком. В коллекции 9 замечательных игрушек, и каждая из них интересна по-своему. Может быть, теперь откроем этот киндер-сюрприз из серии Фиксики? Да. В этом сюрпризе нам попался мотоцикл оранжевого цвета. Он умеет ездить даже на одном заднем колесе. В коллекции 4 игрушки разных цветов. Мамочка, можно я киндер-сюрприз Холодное сердце открою? Хорошо, доченька, давай, открывай. И здесь снова желтая капсула. Игрушечку нужно собрать. Мамочка, смотри, какое колечко классное попалось. Правда, очень красивое колечко. А его еще можно носить как подвеску. Катюша, может быть, откроем вот это яйцо Маша и Медведь? Да. Ты же любишь смотреть этот мультфильм. Да. Розовая капсула, а внутри игрушка. Белочка. Вот какая белочка нам попалась. Маша раскрасила ее голубыми красками. А еще в комплекте были разноцветные конфетки. Вот и вся коллекция. Игрушки из мультфильма «Маша и Медведь». Мамочка, давай киндер-лунтика откроем. Лунтик? Да. Ну, давай откроем киндер-сюрприз из серии «Лунтик». Смотри, вон он спрятался. Красная капсула. Кто это? Мила. Мила?
Божья коровка из мультфильма «Лунтик и его друзья». В коллекции 12 игрушек и все герои мультфильма «Лунтик». А может, шоколадное яйцо смешарики откроем? Голубая капсула здесь. Кто-то? Савулька. Нам попалась совунья. Она в футбольной форме и с мячом. Какая оригинальная коллекция. Хочу с Эльзой кино открыть. Киндер-сюрприз с Эльзой в серии «Холодное сердце». Ух ты, нам повезло, оранжевая капсула. Нам попался Кристоф, ледоруб. Он с подвижными руками. Коллекция очень классная. Катюша, скоро же Новый год. Давай новогодний Kinder Joy откроем. Давай. Какая же игрушка нам попадется? Нам попалась лягушка-попрыгушка. Ее можно запускать, и она будет прыгать. В коллекции есть еще кенгуру. Ух ты, вкусняшка. Мамочка, у нас уже много игрушек появилось. Остальные киндеры откроем другой раз. Сюрприз Анели! Наконец-то сбылась моя мечта! Море киндер-сюрпризов, которые можно открыть! Я тоже обожаю киндеры. Давай посмотрим, какие сюрпризы здесь есть. Смотри, новая коллекция. 3 богатыря и морской царь. Маша и медведь. Киндерина профессии. Фиксики. Принцессы Диснея. Смешарики. Ух ты, Little Pony. Киндерина профессии, холодное сердце, ледниковый период, шоколадный шар Чупа-Чупс, Робокар Полли, свинка Пеппа, черепашки-ниндзя, шоколадный шар Тролли, вау! Лунтик и его друзья. Класс, амнямчик. Смешарики шар-сюрприз. Барбоскины. В поисках Дори. Ух ты, Звездные войны, киндер-сюрприз. Вот это да! Как же много разных серий. С какого начнем? Пожалуй, начнем с киндер-сюрпризом Маша и Медведь. Здесь могут попасться коллекционные игрушки Маша и Медведь из мультика, либо какие-то дополнительные серии. Шоколадное яйцо. И желтая капсула. Нужно собрать игрушку. И в первом сюрпризе нам попалась часть трека с машинкой. А вот так трек будет выглядеть, когда мы найдем остальные детали из этой коллекции. Оп, оп, оп. О, а вот и шоколадное яйцо Лунтик. Как я обожаю этот мультфильм. Снимаем фольгу. Открываем шоколад. И белую капсулу. И нам попался жучок-светлячок. А вот и красочный вкладыш. И вся коллекция из 12 фигурок. А теперь мне хочется открыть новую коллекцию Kinder Surprise
«Три богатыря и морской царь». Здесь попадаются только коллекционные игрушки. Интересно, какой герой мультфильма попадется мне сейчас? Игрушку нужно собрать. Она состоит из двух деталей. И мне попался Илья Муромец, богатырь земли русской. А вот так выглядит вкладыш. Больше всего из этой коллекции мне хочется найти коня. Сестренка, а давай откроем киндер-сюрприз «Фиксики». Давай, братишка. Приступим к распаковке киндер-сюрприза. И нам попалась вертушка. Даже две вертушки, какие они классные. Давай попробуем их в деле. Давай. Одна тебе, другая мне. А вот и вся коллекция. Сестренка, а что мы? Все яйца, да яйца открываем. Давай откроем шоколадный шар. Чупа-чупс. Давай, братишка. Робокар Поли, твой любимый мультик. Как же я его обожаю. И нам попалась машинка скорой помощи Эмбер. Какая она классная. А вот и герои мультфильма Робокар Поли и его друзья. Классная коллекция. Братишка, смотри, какая тут интересная обложка у киндер-сюрприза Маши Медведь. Маша такую рожицу смешную строит. Я хочу открыть этот киндер-сюрприз. Вау, прикольная обложка. Мне тоже очень нравится. Давай же поскорее откроем его. Давай. Здесь тоже желтая капсула. Игрушку нужно собрать и наклеить наклейки. Какая классная машинка попалась! Братишка, как раз для тебя игрушка! О да, сейчас я ей вдоволь наиграюсь. И коллекция тоже интересная. 3 гоночных тачки. А я открою шоколадное яйцо Барбоскины. Где она на обложке? Давай посмотрим, кто спрятался внутри. И мне попался дедушка семьи Барбоскиных. А вот и вкладыш. И, конечно, вся коллекция игрушек. Как же мне хочется собрать эту коллекцию. Хочется открыть вот этот шоколадный шар Чупа-Чупс. Свинка Пеппа. Интересно, какая там игрушка? На шоколаде тоже логотип Чупа-Чупс. Капсулька прозрачная. О! И мне попалась зебра Зоя. Зоя в костюме космонавта. А вот и эта интересная коллекция на вкладыше. Герои мультфильма «Свинка Пеппа»
в разных костюмах. Ну что, братишка, пойдем пить чай с шоколадом? Да, конечно, пошли. А еще поиграем во все игрушки, которые нам попались. А эти киндер-сюрпризы придем открывать в другой раз. Писанели. Ну все, гонщик, похоже, это последний киндер-сюрприз. Мы собрали все их в целую кучу. Дело сделали, теперь можно и открыть киндеры. Отлично! Я только за. Начнем вот с этого киндер-сюрприза Маша и Медведь, которая как раз в ковше моего бульдозера застряла. С удовольствием. Ого! Оранжевая капсула! Нам повезло, гонщик! Интересно, кто же там? Тут панда Мишка. Мишка-панда нам попался! Вот есть стенды для фотографии. Точно! Панда может вставать за этот стенд и фотографироваться. Вот так. Вся коллекция! Какой-то собеседник такой. О, давай откроем динозавра девочек. Грушку отдадим. Скай. Тоже там? Что это? Плафлин с девочкой. Давай соберем. Смотри, какой красивый буфетик. Точно, Скай понравится. Вот кладыш. Теперь вкусняшка. Как аппетитно выглядит. 2 шоколадных шарика и белый молочный шоколад. Смотри, Клипы, у тебя еще один кино загодился в кос. Точно! Наверное, хочешь, чтобы мы его открыли. Да это лицензионная серия «Три богатыря и морской царь». В каждом яйце игрушки из мультика. И там, конечно же, оранжевая капсула. О, игрушку нужно собрать. Да это же морской царь. Вот и вся коллекция. Классные игрушки из мультика. А давай откроем вот этот киндер-сюрприз из серии «Киндерина профессии». Смотри, на обложке «Киндерина рыбак». Интересно, а кто же внутри? Желтая капсула. Какая-то дополнительная серия. Нужно собрать игрушечку. Нам попался золотой дракон. Его можно одевать на пальчик и играть. Смотрите, он машет крыльями, когда пальчик сгибается. Какая классная игрушка. А вот и вся коллекция 3 дракона. Гонщик, давай откроем вот этот киндер-сюрприз. Весенний, с цыпленком на обложке. Давай. Повезло. Оранжевая капсула? А, да тут все капсулы оранжевые, это же лицензионная серия. Крутой зайка-рэпер нам попался. У него мягкие ушки выполнены из ткани и желтая интересная шапочка со скрипичным ключом. А вот и вся коллекция. 6 игрушек, 3 цыпленка и 3 кролика. Смотри, Клипыш, кролик нам лайк ставит. Клипыш, мы не сможем
эти киндеры открыть за раз. Точно, здесь их слишком много. Давай позовем друзей и откроем эти киндер-сюрпризы с ними вместе. Хорошая идея, дружище. Если вам понравилось видео и эти игрушки, которые нам попались, ставьте тоже лайк. А также выбирайте, что вы будете смотреть дальше. И не забудьте подписаться на канал Мультсюрприз от Нелли.